Привет. Сегодня мы будем играть в 99 ночей в лесу. Снежный биом появился. Сейчас будем смотреть. Так. Культист. Угу. Культист сделал снеговика и надел маску культиста. Что это такое идет? Мамонт? Мамонт? И снежная лисичка. The Snow Biome Upgrade. Я уже, конечно, не был. Опять придется с нубами играть. Немножко новых достижений. Постоянно приходится выживать с нубами. Ура! У меня вылетело. Чё? Скидки на свежий салат, маринад, шоколад, лимонад, собачий крем для рук, сосиски, хлеб для одного сырной детскую смесь, порошок, мясо, овощи, фрукты, да вообще любые продукты. Как тут не устать говорить, что со скидкой в Купере можно купить. Заказывай десятки тысяч. Пожалуйста. Со скидками до 50%. Купер, твой человек.
Побежали. Надеюсь, хороший мешок. Ну, ливарьер хороший тоже. Нифига, что он наш. La grande comitazione. Надеюсь, мы проживем 100 дней. А вы не знали, что в первый день волк не атакует? Готовимся к школе.
Ладно, все. И тут всех осенило. Графика и правда произошло аптечное. Так красиво, такая. Я пойду ребенка спасу. У меня копье есть самое сильное орудие. Надо вот применить к одному из волков. Чё? Один. Я спас... Спит? Сейчас. Я не знаю, где пульт. Что, он возвращается там домой? Скрафтить можно. Она написала мне что-то? Все мои беды из этого морга. Да, как я посмотрю. Ужас. Еще какой? Как же меня все поговорить в суд? Я вот вы у меня понимаете. Видишь? Я могу да, точно, толк. Мне нужны 2 кроличьи лапки. Милая пони, my little pony. Сейчас просто будем... О, я, кажется, нашел 2 места имбовых. Самые имбовые места это, получается, дом, спортплощадка и много чего другого. И дом. Мне только нужны патроны. О. Угу. Сейчас. Нифига у меня тут. У меня... Я дом нашел. И почти полностью не залутал. Ой, еще дом нашел. А, да, знаю вот эти. Да, я знаю такую игру. Непонятно. О, жесть, сколько тут. Сколько топлива тут.
Мне надо поесть. Короче, сейчас добегу до базы. 15 из 15 мест. У меня максимальная. Нет, не нашел. Ой, надо поесть. Так. Я бегу обратно, потому что я не все залутал тут. Стулья очень много дают. Побегу во второй дом. О, хороший сундук. Нормально. И чё? О, аптечка. Надежный друг каждого человека. Зато мы теперь никогда не сдохнем. О, сколько у нас этого. У нас и дерево. Буду красить защиту. Давай. Я защиту тут сейчас. Сейчас, подожди, напишу. Что? Плакату. Что? Написала. Плакату тоже захватить. Палатку тоже захватить. Когда делать забор будешь. Так, все. Сейчас. Я хочу дожить до 100-го дня. Надеюсь, она справится там как-нибудь без меня. Там еще анимация такая прикольная, когда новых. Да, там очень красиво. Оскар, ты дурак, а тут, да. Пойду помогу ей. Я бегу ей помогу. Ладно, она надеюсь, сама справится. Кролик, не убегай. Ура, первая кроличья лапка есть.
чили? А ты не знал, что чили это самая имба? Особенно если их много поесть. Ты будешь как Флэш. Кяс, Антон этот. Кяс, Антон этот. Что она изучает? Короче, карту она изучает. Короче, еще надо найти одного кролика мне. Блин, а мы сегодня атакованы будем. Ну, ничего, у меня есть... Блин, это чел там пришел. Ладно, сбегаю пока. Не успел. Ура! То, что надо. Пускай она на базу быстрее бежит. У нас 65 дерева. Таинственная группа нападает на вас. Тихо. Так, тихо, где все культисты? О, самоцвет культиста у меня выпал. У нас уже до хрена дерева. Куда мы дерево будем все это делать? Вот сюда будем вот это вот ближайшее. Сколько? Ни хрена, наверное, у нас дерево будет. О, сколько дерева. О, она участок для фермы построила. Молодец. Начался дождь. Прекрасно. О, смех пришел. Ладно, я пока пойду. Вон. Я как раз пошел в снежный биом. Мне там надо что-то скрафтить. Так. Ура, у меня наушники. Открываем сундук. О! Мне выпал Ice Axe. Ледяной меч. О, тепло. Мне выпал Ice Axe. Ледяной топор. Ага. Ну, мы только заберем ливарьерные патроны. Да и все.
О, тепло тут. Чё, где сундук? А, вот. О. Стой! Я ей подарок нашел. А, у нее есть. А, она уже бежит. Сейчас я тоже. Кес, Антон, это чау. Интересно, насколько? О, нифига. Мне интересно, насколько хороший этот топор. Ну, довольно хороший. Что? Она мне не нужна. Да, видите, у нас этих металла. Сейчас. Я вместе с ней пойду. О, а там Мишка. Блин. Жесть, а я голоден, что делать-то? О, шина, радио, нифига. Микроволновка. Жесть. Нет, я голоден. Быстрее домой. Надо поесть. Короче, мне очень сильно повезло на металл. Просто очень сильно как. Жесть, сколько металла. Сколько полок. Жесть. Сколько я полок накрафтил из 38 железа. А у меня есть кожаный корпус? Алиса, another name. This name is
Короче, я сделала нам защиту. Что, она бежит там? Я пойду ей помогу. Тварь. Хорошо, что я аптечку подобрал. Беги. О. Нифига. Нихера у нас сколько. Нихера, какой холодильник огромный. Я нашел идеальную локацию. Очень хорошо, господин Монарх. Спасибо, спасибо. А опыт управления транспортом у вас есть? Конечно. А какова ваша стратегия решения конфликтов? Силовая. Карьерное ожидание? Я бы хотел заниматься руководящей ролью. Что ж, тогда я решительно сообщаю, что вы приняты в смотрителе театра. И вы говорите, что я могу жить здесь? Разумеется. Тогда по рукам. Чё? Ты где? О, повезло. Пойду. Что канистра? Нифига.
Да ну нафиг. Да пошли вы. Ты голоден. О, ну где? Лута много.